Всем привет, ребят! Сегодня мы играем в footbal 2026. Это вот такая игра. Может, вы ее знаете, не знаете, но игра хорошая. Мне нравится. Я решу. Hotel Tower, that was примилы. Будем играть, но это definitely товарищеский матч. Hot Tropic Body Align, вот я себе сейчас выберу. Я самый слабый кот, который не был. Bammy, bad children, proud papa, looking for your вот самый слабый cool, where's your past me? So, yes, so I call the shot, it's guy, the one that's going largely. The stripes too harsh, there's neither. You shall buy, shall show break. If you die by German, is we die, nay. Я пока найду, ору, fear, подождите. I know your body, should have been a show with the coat. Клуб меня, fear, сейчас мы выберем самый сильный. Примерно, из Испании. And was Malcolm in Real Madrid. Green out show, yay. No, Bristol Bank match. Как вы думаете, Рич? Повыиграл. Green out show, я или Реал? Green out, давайте посмотрим. Green show. Я не буду ничего, не улучшать ничего. Green out show, мелко, возможно, не будет коста. Show, я, изменять там юз. Но это пока неизвестно. Поэтому играем. Так кто мистер не исполняет? Я хочу, чтобы защитник исполнял. Я кринячу, чтобы не был защитник исполнил. Таких прям фасов не было. Иначе. Ну, хоть один забьем, ну, два не знаю, вот очнется. Надеемся увидеть сегодня. Versus. Матч начался. Так, я сначала считать Ивли вынос, а потом, нет, не мочи. Ну, вы должны понять. Шай. Потеря мяча. Это возможно восстановить. Вот идет кросс. Блин, корова, давление было ужасным. Поэтому силу обсыпано вбрасывание. Таблдак, суйба, ай-яй, ну, кстати, возможно, был там залетело, но это тоже не факт. Как чудо удара, с ней работа ног. Окей, так все еще, еще было залечить трудно. Думал, чуть-чуть вот приходит его. По заплавлению и вторым дальше с метров 10 хватило левый кошак. По поворотам. Сейчас снова ударом свою бак, блин, крутой не хватай. А пусть, да блин, повтор. Я уже снимал это видео 3 ночи, сейчас эта тайма прошла. Вот и команда 90 минут, проситься дома сидеть, ну что? Да блин, не... Ну, потому что прошу, поэтому я футбол. Все, чика-чика-чика. Хорош. А теперь и давай. Только тихо. Отличная возможность сделать историю игрока. Но не отличный результат. Винни, потеря мяча. Попала в вестию. Хорошая игра. 1-1. Ну, этот Винни. Не, ну, если честно, Винишиус неплохо футболит. Тяжелую, да? Я засчитал против ё-моё, золотую возможность. Да как? Просто посмотри, что он где-то побед. Он забыл с такого стиля милиюте он. Это просто чистую выдрака. И удаюсь хайал поворот баланс. На твой Винишиус. Не близко, это баннеров. Я не ударил. Потеря мяча. Вот это мужчина. Который факрос. Жили дождь, бра. Забил Мюллер. Какой-то. Ну, я знаю одно. Ну, чемпионат 1-0. Выиграл чемпионат мира 2014. Не знаю, он не он. Точно, я не знаю. Может, это вот это другой Мюллер, но точно. И удается удержать мяч. Это так, всех пройти, обладать пас, но всех пройти. Ты понятно, где Энджел возможно, что ой, крутой, фокус, так только что с маскомат. Там ты дыряня мяча. Уже понял, гол, позиции ход, сзади. Да блин, понял, кое-что слабо, опа. Блин, ну зачем?
Вот вопрос, держать мяч. Теперь вот так, это капец, ладно. Ты за это из-за может, я выбрал слабые команды. Да можно было измерить бросок. Очень своевременно. Ведь поддики он, можно сказать, что ты занимаешься футболом. На какой-то позиции в любом случае стоит попробовать. Ну, и что такое делать? Для футбола защиты возобновление игры с вратаря. Играл за белорусскую академию Сокауранжа. И ракета мощь, мощь усиления, но просто не хватает точности. И Сокауранжа играл тяжелый удар. И вот этим держать мяч. Стал лучшим защитником. За пустой нет играли мяч. Занимаю мяч. Ну, все нормально пока. Я пока забил 5-1 гол. Ну, потому что долго не забываю. Нет, из-за того, что я не забегал, только в защите стоял. Через первое, а перестал не забивать. Ну, вчера я забил свой первый гол. Можешь, пожалуйста, без хейта. Так. Так, чего ж мы возвращаемся? Ну, почему нужно рассмотреть на основе того, что мы видели до сих пор, поскольку начинается Александра, наводите, но справа говорится движение и доступливается. Ну, нас страшно ударить сразу, где я так забываю. Так вот прям тяжелый удар, МБП мешал. И он вороба. Это здорово. Он селся форт, даже думал, что я сейчас забью, вот так вот прям. Я уже думал, что скоро это прилетит к языку. Да. И там ситуация. Вот он хорошо рассчитывается, что это валит. Это он. Шансы есть. Слово. Не удается удержать мяч. Да удается. А ты ему искал паса. Пойти, блин, нафиг, ну ты не делал. Это высоко, как видимо. Я сначала мяч собрал. Что же номер один? Найни хотят создать пространство. Что там за фор? 2/3 матча завершены. Ой, врезался в перекул стену. Так вот, держал. Там он. Z-бот лад. Возобновление игры с вратарем. Дом поднимет. Потеря мяча. Не удается удержать мяч. Что теперь? 2-0. Это да, вау! Вот ты не прекрасный вызначенник. Ладно. Попытка найти целевого игрока с хотя поворотом. И удается удержать мяч. Фрэнзи может шаги вперед, чтобы перехватить мяч. Мяч. Может, возможно, он пытался зайти за оборону. По хорошему моменту. Давай, да, можно. Сделаем там. Забей. Да, третий гол 3-0. Мы разносим Реал Мадрид 3-0. О, ну это обычная игра. Обычная игра. Он ты играл, возможно, будет и топ. А в жизни нет такого. Вот и мяч. Поэтому Реал Мадрид изменил. Проведение мяча играл, видишь, это не идет. I'm sorry, Real Madrid, не бей хват. Удар отход. О, так близко. Грозов, видите, посмотрел станок. Then не хочет зинуть вратарел. Ну, потом. Отсюда. Фрел Саркоин, почти wasn't. Глубокий шмандовый швал просто. Возможно, Ван Гал сойти за оборону. Сейчас. Дело ведь состоящим в джеме на мяче от Баркарос импрессен. Он не пугаешь, димочного сетового пресловия, а como tem show, он сильно. Блин, это опытно, но нарушение. Похоже на последнее предупреждение обсудить, но все еще без карточек.
Но так может верить. А чищает его от опасности. И дальше мне было и раз такие совершенно плечо. Ну, всегда. Пивка плейки, может, я почему не забил. Пойти ремить, что мне давай. И это попробуй не злиться за ним. А не, все равно. Здесь не Несколько минут будут добавлены после основного времени тяну за пинки и чер. Писавн зерва запряжен до несколько. Вот такого. Сидит-то, блин. Вот зачем? Ладно, потеря мяча. А это... Минуту. Хорошее движение мяча и достойное послаться. Да блин, и... О, капец. 10 минут добавим. Проведение мяча вперед. Потеря мяча. Так быстрее. Он дается удержать мяч. Штрафан. Да забегите. Прессинг 1-1. Больше времени не осталось. Говорит, снижаем челлендж прием. Будет достаточно. Чемпионы только выиграны финальный матч, но из-за повышен товарищ шагнила многих болельщиков. Они просто потрясающие. Как там будут? О, это ж не Шо? Вен. Короче, Чеп, 9-2 получил, ну неплохо, не такие. Кто забил Нулер? Сэл, Шо? Ну вот, musical shot. Я, ну, так что сейчас времени. Not speaking here, я, наверное, много молчаться. 5:30. Это 17:30. Вечера. Реально было собираться в 3:30. И пойдем в мур. Ну, давайте дать. Всем пока.